Нужен быстрый рецепт пирога к чаю. Сейчас мы с вами именно такой пирог и приготовим. Все смешали и в духовку. Получится пышный, ароматный и очень вкусный пирог к чаю. Всем привет, меня зовут Мария Мироневич. Начинаем готовить. Нам понадобится 2 яйца. Отправляем их в миску для смешивания. Добавляю 2 столовые ложки сахара, пакетик ванильного сахара и щепотку соли. Наливаю 200 мл кефира или йогурта комнатной температуры. Еще добавляю 100 мл сливочного масла. Я его растопила в микроволновке. Вы можете использовать растительное масло или маргарин. С помощью венчика смешиваю все жидкие ингредиенты до однородного состояния. Рецепт готовится просто за минуты. Итак, все уже почти готово. Порциями ввожу муку, у меня ее 350 граммов и еще 1 пакетик разрыхлителя. Не забывайте просеивать муку для того, чтобы наш пирожок был пышным. Я готовлю пирог с начинкой, поэтому сейчас с помощью ложки отправляю 1 часть теста, ровно половину, в форму для выпечки. Форма у меня 24 сантиметра диаметром, дно я застелила бумагой для выпечки. С помощью ложки распределяю тесто по дну нашей формы. У меня 200 граммов замороженной вишни, я ее разморозила при комнатной температуре. И обратите внимание, как начинку я использую только ягодки. Сок я не добавляю, лишняя жидкость в нашем пироге не нужна. Распределяю вишенки по первому слою. Теперь оставшуюся половину теста выкладываю в середину нашей формы. И от середины мы будем распределять. Сначала добавляю все тесто. Распределяю тесто от середины к краю с помощью лопаточки. Я ее смазала для того, чтобы она не прилипала к тесту сливочным маслом, которое у меня осталось в мисочке. Все и правда очень быстро. Мы с вами уже отправляем наш пирог в разогретую до 180 градусов духовку. Всего полчаса, и вот наш быстрый, вкусный, красивый пирог к чаю уже готов. Какой он вкусный, мы сейчас с вами узнаем. Вытащим его из формы, отрежем кусочек, а сначала дадим ему остыть 10 минут. Ура, 10 минут прошло. Открываем форму, снимаем. И вот наш красивый пирог. Посмотрите, он получается пышным, очень нежным, с мягкой, но румяной корочкой. И начинку вы можете использовать абсолютно любую. Это может быть домашнее варенье, ягоды, все, что есть у вас, отправляйте, и будет вкусно. Отрезаем кусочек. Просто супер нашего пирожка. Это отличный вариант и для завтрака. И если вдруг пришли в гости и у вас есть самые обычные ингредиенты дома, приготовить такой пирог, и через полчаса вы готовы к чаепитию. Посмотрите, какой он получается пышный, красивый. Сейчас вам покажу его с другой стороны, потому что вишня распределяется, конечно, не совсем равномерно, и это делает пирог таким красивым, интересным. Давайте скорее отломим кусочек, он получается невероятным. Просто посмотрите, какое пышное, пушистое получается в итоге тесто. Это отличный базовый рецепт. И, конечно, вишенка – это то, что нужно для вкусного чаепития. Попробуйте приготовить такой пирог, это очень вкусно, он просто нежнейший, невероятно ароматный и готовится действительно всего за 5 минут, и время в духовке. Приятного аппетита! Обязательно, просто обязательно приготовьте такой простой пирог к чаю, ведь это просто идеальный рецепт. Готовится действительно за минуты, а результат порадует вас, ваших близких и, конечно же, вашу семью. Отличный вариант для быстрого завтрака. Если вам понравился рецепт, если вам нравится наше видео, оцените нашу работу, поставьте лайк, конечно, подписывайтесь на канал. Впереди много простых и очень вкусных рецептов. С вами была Мария Мироневич. Я желаю всем любви и добра.